Ночью Алиса сидела около забора и смотрела за, я так понимаю, за мышками или за крысами, наблюдала. Это длилось очень долго, но вот за ночь она тут еще, у нее уборка была, это вот она все выкопала за ночь, естественно. Привет! Никуда не пойдешь? Так, от меня чем-то пахнет. Угу. Ой, нет, дает гладиться. Ты только спать пришла. Так, где-то была, потому что шкура вся в какой-то грязи. В каких-то ветках где-то лазила. Непонятно. То ли клей, то ли с деревьев смола. Наверное, конечно, смола. Клея нету. Какая ты резкая, а? Вот так, если реакция будет помедленнее, то ручку оттяпает. Да? Собаки ходят. Еще и я пришел. Что такое? Ну все, все, скрипучка, я пошел. Видите, на таком расстоянии уже не скрипит. Скрипит только на ближних дистанциях. Скрип лисы определяется расстоянием до нее.